УАЗик такой хороший был у него. Да, знаю, как. И он долбанул, корова ночью выскочила. Прям сильно в УАЗе, корова насмерть. Ну, нашли хозяина, все, он говорит, ну нет у меня денег. Бык хочет. Бычок. Да, что-то он прям дерзкий. А мы поднимаемся все выше и выше. Уже кажется, куда выше. А как же гора, а кто твой там? А? Гора. Сами. На пастбище. Вы не представляете, вот, кажется, куда подняться выше. Молоко забирать. Мы настолько высоко в горах. А? И тем не менее, за каждым поворотом Да родников полно. новый поворот. Речки маленькие, ручейки. Смотрите, какая высота. Вот мы поднялись на какую высоту. И опять поворот. Да, ну да, кажется, выше некуда. Мы едем и едем, меняя снег на траву и наоборот. Наша остановка. Впереди вот мы видим Малый Кавказский хребет. Эльбрус. Вот он в облаках. Большой Кавказский хребет не видно, к сожалению. Вот смотрите, пропасть. Пропасть. И ты паришь. Паришь над облаками, над землей. Какая красота. Сейчас Александра Анатольевича возьму, тебя сфотографирую с такого вида. Эльбрус, мне кажется, ой, мы с другой стороны были, со стороны Осетии. Это не так все было. А вот с этой стороны вообще очень даже красиво. Смотрите уже, насколько близко мы подобрались к Эльбрусу. Скоро на него заедет. Вдруг скоро заедет на Эльбрус по асфальту. Красавец, открывается. Уходят облака. Так, как раз когда доедем, должно быть нормально. А? Когда доедем, должно быть нормально. Да. И вот он. Вот он. С собой все. Они же поэтому Эльбрус сразу и не в облаках. поднимаются на гору. Там идет акклиматизация, несколько станций. Они же не сразу пошли подниматься по Эльбрусу. Там есть несколько ступенек, лагерей. Это все разработано тоже с тех времен. Вот они поднялись в один лагерь, давление упало. Они там пожили. День, там, два. Короче, полностью восхождение на Эльбрус занимает неделю. А само восхождение с последней точки до верха что-то около 8 часов. Они поэтому же и есть, что там самое сложное наверху. Они живут в этих лагерях, проходят акклиматизацию. Кислородные баллоны у них есть. Уколы специальные для там, ну, то есть там... Да, там по здоровью как бы.
как бегает наверх. Мне интересно, где это рассказчик? Я не говорю, что я там опытный рассказчик. Он спящий, но действующий вулкан. То есть он когда-то может пробудиться. А то, что он там остывает, он давно остыл. И температура понижается, да? А мы все едем и едем. Да. Да, это уже вот... Да, вот впереди Эльбрус, вот он. Вот он. Но его не видно за облаками. Облако на нем сидит крепко. Как вьется наша дорожка над пропастями. Дрынь-дрынь-дрынь-дрынь. Класс. Южной Америки. Почему? Почему? Ну, кордильеры вот эти. Анды. Вот эти. Золото Какая ракета. страшная дорога. Сейчас я вас прокачу. Над пропастью. Опа. Кончается дорога. Это последняя наша остановочка. Сейчас мы идем. Пешком? По грунтовке ходить. Да. Пешком. Давайте, выходите, потихоньку спускайтесь. Сейчас. вот это водопад, что ли? Да, сейчас там водопад, туда идем, да. Все, батарейка. Там ванна вот эта, где Всё, лечатся, сейчас батарейка. будем смотреть. А что, выходить? Так, но мы туда не пойдем. Туда я палки бросила в машине. Сейчас приблизим. Никак не приближается. Да, вот, приблизила я. Вот это водопад. Находится вот в таких горах. Ну и показала вам, как он течет. Вода с него. Получается вот такая вот горная река. Переодевалочка. А вот это водичка. Ну, конечно, кто-то её бросает чистят, не мусор. чистят. Сейчас специально, чтобы никто не купался. Не Это тоже чистят как бы сюда специально. тоже залазит, потому что народу стало Для- много, Ивану стало не хватать. Чтобы Здесь суставы шлюз не стоит. болели. Да, Короче. чтоб шлюз стоит. Это все наполняется. Это природное или Вот. Вот эта водичка очень лечебная для лечения суставов. Вот сюда приезжают. Вот я показала раздевалочка.
И лечатся люди. Бурлит. Такой своеобразный шум. Течет поверху, да. Лечебная водичка. Какая? Мертвая это? Это мертвая вода. Вот памятник природы, источник Джилысу. Вот это была конечная цель нашего сегодняшнего путешествия. И вот то, что был водопад, это и есть источник природы, то есть памятник природы, источник Джилысу. Так, что это? Кабардино-Балкария, Кабардино-Балкарской республики. Хочу, последнее, что я буду снимать сегодня, это вот зубы дракона. Это создано природой, песчаник, что-то там такое все. И вот такие они интересные встречаются вот везде, вот так. Все, экскурсия наша закончилась, почти закончилась. Сейчас мы поедем на поляну Нарзанов, но там я уже снимать не буду. Уже буду отдыхать просто, а то я всю дорогу, пытаясь снять вот эту всю красоту, я всю дорогу телефон, это то камеру, то телефон, все, сдох телефон. Вернее, камера сдохла, зарядка закончилась. Снимаю с телефона теперь. Вот вам зубы дракона. Ну и все. С вами была царевна лягушка Ростовская. Не, ну это значит, кто гражданство имеет. Вот, смотрите, мы попали куда? Временно отдали. В мою любимую зимушку. Потом проходит какое-то время, он прописался. А, ну так, да. Нет, не имеют права. Снег в мае. Попали мы в снежную метель. Я не мешаю вам? Нет. В снежную бурю. Да, интересно очень. Такие перепады погоды, температуры. Вообще необычно. Смотрите уже, как все здесь. Уже не видно ничего. Да, вот мелкий снег. Так, и сюда. Куда дому-то ехать? Вы тут заметете? На дому. Да. Посмотрите. Нет, наоборот, она зимняя. Смотрите. Мы попали в снежную бурю. Да, приезжали, сейчас осложится. Вот, посмотрите, короче, мы кушать пришли. Это долина Нарзанов. Посмотрите, что делается здесь. Зима.